Для тех, у кого есть дети, обязательно вы берете справку о прививках, у каждого ребенка есть этот документ, и обязательно их медкарты забираете с собой. Если вы берете с собой животных, то обязательно чипирование, прививки, документы, тоже загранпаспорт на животного. Все это проверяется. Здесь очень строго с этим всем. И тут лучше. Знаете, на загранице это как под настроение. Мы с собой брали крыс, 3 крыс, и мы всех 3 крыс чипировали. Потому Да. что, как бы, нас, кстати, не проверили, ни паспорта, ни чипа, ничего, но были случаи разные, как бы, нас пронесло, а кого-то могут и проверить. Но таких Ну, мелких животных вообще не проверяют, но мы перестраховались.